наш костерчик. Я с другом. Ну, эту халупу я вам показывал. Как я и говорил, стены будем переделывать. Дровишки. А это секрет. Тепло здесь. Офигенно. Сидушка мягкая. Ну, мы от сидушки еще отламываем кусочки, чтобы прожечь огонек. Тут хорошо, тепло, вообще зашибись. Ладно, всем пока, подписывайтесь на канал, смотрите наши видео, ставьте лайки.